Витая, в эфире программа «Зеленый настрей». И сегодня мы поговорим про такую гарную квиточку, как виола. А Расскажите нам про ней Кнара. Кнара, здравствуйте. Здравствуйте. Э, вот этот, этот цветочек виола. Больше о нем можете, можете рассказать? Виола это больше идет как многолетнее растение. Двухлетнее и используется как однолетнее. Относится к семейству э, фиалковых. Йола дуже відома тим, що вона очень рано зацвітає і радує нас на протяженні всього літа своїми прекрасними цвітанням. Існує багато легенд щодо виникнення назви. Одна з них говорить про те, що всю квітку перетворилася після багатьох років очікування вірна дівчина Анюта, що проводила колись нареченого на захист рідної сторони. А він так і не повернувся. я так понимаю, что это уже цветок, он уже, то есть в, он в взрослом состоянии. Сколько времени проходит от того, чтобы он от росточка вырос до такого цветочка? В более зрелом возрасте виола достигает высоту более 30-20 сантиметров. Сам цвет виолы очень разнообразен. Тем она и славится, что у нее неправильная форма лепестков идет, и она очень богата и разнообразна своими цветами, цветами окраса самого цвета своего. А перед нами я вот показываю вот несколько видов. Это буквально несколько. Ее мир очень богатен разными цветами. Сам цвет виолы достигает от 4 и более по размерам. Есть крупноцветная, есть вот как перед нами, вот сейчас мелкоцветная виола. А от чего зависит цвет? От сорта или от... Сорта? Есть разная ассортация виолы, ее очень много. Перед нами достаточно большое разное разные сорта этого цветка. Цвет зависит, если насыщенные цвета, это более светолюбивая она. Ее цветение виолы зависит, если мы высаживаем виолу с января месяца, то она более к лету, когда сильно сон, цвет меняется, она становится тусклой. Если эта же посадка идет более зимнего варианта, то она будет радовать нас на протяжении всего лета, и цвет ее останется такой же насыщенный и Магати. Братки багаторічні рослини висотою від 15 до 30 сантиметрів. Зазвичай вони вирощуються як дворічники. Їх ефектні квітки повторюють форму фіалки. Кущ віоли на початку вегетації компактний, потім стає розкидистим. Головний пагін прямостоячий коренева система мечкувата. У пазухах листків братки утворюють кікононоси, в кінці яких вінчають поодинокі великі квіти. диаметром до 7 сантиметров. Особенно ценность вертков полегает в раннем и лесном цветении. А в уходе насколько прихотлива вообще это Виола сама по себе она очень неприхотливое растение. Она морозостойкая, выдерживает до, от минус 3 до минус 5. Также может зимовать и на улице. Идет как двухлетняя и, и однолетняя. Можно ее использовать. Ну, если высадить ее на улице, да, как бы как она зимует, что, что происходит с ней зимой? зимой это да, желательно, чтобы подготовить ее к зиме нужно. для этого надо убрать все лишние цветы, а в ее, мы называем это прищепыванием ее. И если есть по возможности до морозов, можно присыпать ее чуть-чуть опилочками. Конечно же, со временем, когда появляются теплые лучи солнечные, можно опилки убрать, и она опустит новые свои лепесточки. И когда она зацветает уже после зимы? Зацветает она, если же ее... Если более к 8 марта уже у нас будут радовать маленькие цветы. А летом она тоже она цветет весь год или она цветет какое-то определенное время? Определенное время. И, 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 цветение виолы зависит от того, когда мы ее высаживаем. На Одесском пропортовом заводе, в частности у нас на Теплицах, мы ее высаживаем в конце июня, начало июля. А так как мы высаживаем ее в больших количествах, мы засеваем, готовим почву, и высаживаем в большие парники. Сплошь с площадью семенами сажаем и накрываем ее стеклорамами. Создаем ей парниковый эффект для того, чтобы она быстрее начала прорастать. Затем, как мы увидим, когда уже виола начинает прорастать и уже у нее от двух до трех лепесточков, мы ее начинаем, заниматься пикировкой. И пикируем в более крупные парники. Там же у нас она уже остается на всю зиму у нас. Во время ее роста в парниках, когда вариант пикировки, мы оставляем от 10-15 см, потому что сам цветок, как видно, он разрастается в ширину. Во время проживания в этих парниках, если так можно сказать, мы ее рыхлим. Если уже начинает цвет идти рано, то мы стараемся его прищепывать. И либо листочки прищипываем. Когда мы прищипываем, это просто делать вот так селедцевиной, отрываешь лепестки. Это вреда не приносит, мы даем тем не менее больше разрастись, Наоборот, корневая система становится более плотной и пусть становится еще больше. Со временем он даст много почек, не почек, а ростков, где будет больше именно цветения. Віолу широко використовують для оформлення також і застосовують для обрамлення посадок цибулиних рослин: тюльпанів, нарцисів, маргариток, незабуток та інших віців. Альпійські гірки теж рідко обходяться без віолим. я так понимаю, что ее можно не только высаживать в грунт, она еще и является и домашним растением. Дома можно ее пить? Да, дома тоже можно выращивать. Дома, конечно, не в таких же количествах. Это можно в виде размножается она семенным путем, засевать ящички, а потом также же пикировать по чашечкам или горшочкам. Ну, как за ней дома ухаживать, как поливать ее? Поливается она, если дома температура жаркая, то мы смотрим все по почве. Если почва достаточно сухая, то можно проливать через день, либо через два дня. Она, не, я не могу сказать, что она сильно любит воду, но ну, как обычное растение. А где лучше поставить ее? Как она, светолюбивая, сневыносливая? А, виола сама по себе очень светолюбивая. Тем не менее, если она будет стоять в полутене, она больше будет цвести. И цвет будет у нас насыщенный. То есть желательно, то есть на окно можно поставить. Да, конечно. Да. А с, а с какими, можно с теми лучше сочетается, где ее лучше поставить? Вот она неприхотлива, она любит, как говорится, любое растение рядом с собой. Почва у нее можно, это будет чернозем либо смесь с торфом. Подкормка у нее может быть раз или два или два раза в две недели. А чем подкармливают? это обычным удобрением для комнатных либо растений. Насколько я знаю, многие люди любят у себя на балконе устраивать такие мини-оранжереи, вот высаживать цветы в таких вазончиках больших. Подходит ли виола для этого? Конечно же подходит. Виола вообще неприхотливая, как я уже сказала. Она подходит для любого типа высадки. Она идет как на клумбы, ее украшают, вазоны украшают подоконники в наших квартирах, балконы тоже, потому что там идет и более воздух, и она больше любит на воздухе, так вот, да. Ну, а там она тоже может зимовать нормально? Зимовать она может, ну как, желательно ее домой потому что ветра она не сильно, потому что на зиму сам, саму виолу, если мы держим на улице в теплицах, то мы ее накрываем стеклорамами, она у нас зимует там, но, но тем не менее ей нужен свет, даже зимой. Желательно заносить домой на подоконнике. А в какой период ее нужно за... уже домой заносить? Это уже как если вот она выдерживает до 3-5 до морозов, вот 3 вот так уже, если уже начинается первый мороз, можно ее спокойно заносить в дом. Ну, конечно же, в доме температура другая, и она, как говорится, не уснет, да, за всю зиму, она будет расти. При этом, если она начинает рано зацветать, мы ее прищипываем, как я говорю, на протяжении всей зимы. Вот, вот так, и все, не боясь, сердцевину все убираем. И все, пусть будет расти больше и шире. У меня больше цветов будет. Даже цвет, если она выкидывает маленькие бутончики, то бутончики тоже можно убирать. я вижу, что здесь какие-то есть более широкие кусты, более маленькие, да? Как бы от чего это зависит? вот от, зависит от сортации. Вот это мелкоцветное, у нее будет меньше э, куст. И вот это вот крупноцветное, вот крупноцветная тоже. Биолог. У нее будет куст шире. Зависит от подкормки, от э, цвета. От температуры зависит. А бывают ли какие-то вредители, они поражают? Как и на других растениях, а чаще всего это встречается тля. Да. Мы с ней боремся, наши химики с ней борются с помощью протравки. А как с ней бороться в таких домашних условиях? Или может быть только у вас такие вредители, Нет. и они везде одинаковые? Нет, если в домашних условиях завелась на биологии пля, это можно либо есть всякие, в магазинах продаются порошочки от три, разные, их разнообразие очень много, просто можно опрыснуть сверху. А как она проявляется, этот для? Она получается на ней белое такое, покрытие такое. Сподіваюсь, що после всего почутого та побачено вы закохаєтеся в свою цветочку и забажаєте висадити її висадити себе собі вдома чи на прибудинкових территориях. На цьому все. До встречи.